февраля. Кто свистит на восходе? Тогда волк будет жить вместе с ягненком, и барс будет лежать вместе с козленком, и теленок, и молодой лев, и вол будут вместе, а малое дитя будет водить их. Библия, Исайя 11:6. Среди грызунов особо выделяются сурки. Они похожи на белок и сусликов. Между собой эти зверьки общаются с помощью свиста. Даже восход солнца сурки встречают свистом, словно радуются новому дню. Часто можно увидеть, что сурок встает на задние лапки и принимает позу столбика. Он берет в передние лапки листик или другую еду и смешно жует ее прямо стоя. Сурки живут в норах с несколькими выходами. Эти норы очень длинные. Они могут достигать 15 метров в длину. У сурков, к сожалению, много врагов. На них охотятся волки, пумы, рыси, медведи и даже хищные птицы и змеи. Очень грустно, что в нашем мире не все животные живут мирно друг с другом. Но Иисус обещал, что скоро вернется и заберет нас в лучший мир, где не будет опасности и зла. В Божьем Царстве никто не будет охотиться на других. Все будут жить в полном согласии друг с другом. Дорогой друг, помолись о том, чтобы Иисус скорее пришел и принес нам мир. А знаешь ли ты, на Аляске 2 февраля отмечают День сурка. В этот день люди внимательно наблюдают за поведением этого зверька и определяют, долго ли будет зима или скоро наступит весна.